Так, разобрал обогреватель и обнаружил неисправность. Здесь есть датчик от перегрева, и он какая-то часть вот так вот трепыхается. Внутри он неразборный. Если он испортился, он под замену. То есть надо поехать в магазин радиодеталей и найти похожий датчик защиты от перегрева. Вот. Так, в принципе, других неисправностей не видно. Вот эти провода болтались на этом датчике, а все остальное держится. Все. После замены датчика можно будет пользоваться обогревателем. Там внизу. Значит, камин имеет защиту, которая испортилась. И чтобы работал камин, вот этот датчик защиты, он неисправен. Вот. Если его обойти, то камин заработает, но без него использовать нельзя. После замены датчика можно будет пользоваться обогревателем. Все, на радиорынке куплю, потом поменяю. Так, всем привет, продолжаем ремонт. Вот, болт синенький, поставили вот этот алюминиевый, чисто так вот писанный. Вот это отсечка, страховка от перегрева таких бытовых приборов. Значит, именно в нем была причина неисправности. Вот он тут стоит. И помимо того, что есть этот терморегулятор, еще вот этот работает. Вдруг тот залипнет, то этот точно может отключить. Вот он сгорел. Как он сгорел, и вот видно контакты на вот этом. Отворилось там внутри что-то. Кстати, его можно будет теперь вскрыть и посмотреть. Вот. Сейчас буду устанавливать. И будем смотреть, исправен или нет. Так, и у нас собрана эта система. Вот кнопка на месте. И как видим, вуаля, оно не работает. Но почему? У нас камин стоит, а вся эта корпусина, которая управляет, лежит. И здесь сработал механизм защиты. Вот этот, который рассчитан на опрокидывание. Если он выравнивается, свет выключу, то у нас начинает работать обогреватель. Заметили? Все. Теперь вот эта вещь исправна. Все остальное тут исправно. Пошел в работу обогреватель. И вот эта штука, это подстраховка. Это не лишняя деталь, как некоторых видео показывают, что это может быть что-то непонятное. Я про вот эту. Это защита. Она просто, наклоняясь на бок, размыкает контакты. Все. Провод исправим. Теперь немножко информации про эту деталь. Вот она. Старую разобрал. Значит, она состоит из колпачка защитного. Внутри нее мембрана температурная, которая срабатывает на определенный диапазон температур. Здесь было указано 125. Дальше идет такая опора текстолитовая, в ней шток. И здесь механизм контактов. Когда мембрана изгибается, жмет на шток, то там размыкаются контакты. Тоже такой мини-термодатчик, который ставят в духовке, все остальное на котлы, где надо дополнительная защита. Вот оно все состоит из такого набора. В принципе, можно было бы использовать, но
Тут оставлю обогреватель греться. Но оно же из-за того, что, видать, наверное, контакты были вот эти плохие, видно, он разболталось, выгорело. Возможно, срабатывать не срабатывает, но видно, там контакты не могли уже замыкаться. Они просто отходили. Поэтому это уже на мусор. Ну, если бы там, как народному умельцу, можно было расклепать, туда-сюда, поправить и спаять, то оно такое миниатюрное и не стоящее таких затрат. Эта деталь, если ее починить, $3, да, 70-75 гривен стоит. То есть оно даже того не стоит, если бы париться и выключать, вот это вот чинить. Вот поэтому вот сделали, собрали. Уже горячий, уже так ощутимо пошла температура. Все, аппарат работает. Всем удачи, берегите себя, пользуйтесь целой качественной техникой.